Нажимай. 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 А что, ты не знаешь, где один? Оба и нажали. Два. Один. Лифт к морю работает все еще в конце сентября. Никто не купается. Хоть. Первый этаж. First floor. Че, Ваня, дальше пойдем? Пойдем.
Баня все еще работает. Народ парится. Да и вообще всю зиму будет работать. Вот такой вот был сегодня денек.